Радио КП. Это споры и дискуссии в прямом эфире. Я слушаю Радио КП и тебе рекомендую. Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек». С вами Кирилл Манжула. Здравия желаю. Исследования показали, что звуки определенной частоты крайне неприятны человеческому слуху. Помните? Скрип пенопласта, царапание ножом по тарелке, крики и, конечно, скрип тормозов. Но если первое, второе, третье лишь раздражает, то последнее еще и говорит о серьезных неисправностях автомобиля. При скрипе проверку нужно начинать с передней подвески, так как чаще всего именно тут рождаются посторонние шумы. Здесь возможна ситуация, когда с дисками и колодками все в порядке, но скрипящий звук есть. Скорее всего, дело в изношенном подшипнике ступицы колеса. Его надо поскорее поменять, ведь если он развалится, то появится сильная вибрация руля, а также, возможно, поломка шруса. Между прочим, чтобы продлить срок службы шрусов, специалисты советуют пользоваться специальными смазками Супротек. Они предназначены для увеличения ресурса и восстановления от износа подшипников качения, зубчатых передач, шрусов и других узлов, использующих пластичную смазку. Но вернемся к скрипам. Если они появляются при торможении, то для начала надо определить зону, откуда доносятся противные звуки. Для этого снимаем колесо и проверяем состояние и работоспособность тормозного суппорта. Звук может появиться также из-за деформации диска, которая произошла, скажем, после его перегрева. Деформацию тормозного диска можно диагностировать простейшим способом. Для этого надо взять отвертку и каким-либо образом зафиксировать ее почти вплотную к поверхности диска, а затем провернуть колесо. При этом нужно внимательно следить за расстоянием между жалом отвертки и диском. Если диск станет периодически касаться отвертки, значит он кривой и требует проточки на токарном станке либо замены в случае большого износа. Если скрип слышен при нажатии на педаль тормоза, то причиной может быть сама педаль. Бывает, что для устранения проблемы достаточно просто очистить и смазать ее механизм. Наконец, при обслуживании тормозов нужно уделять пристальное внимание расходникам, которые вы покупаете в автомагазине или на сервисе. Ведь если материал диска и состав фрикционной смеси колодки несовместимы, со скрипом вы будете мучиться очень долго. Поэтому при покупке лучше выбирать продукцию одного производителя, ведь она гарантированно совместима. На этом пока все. С вами был Кирилл Манжула. Слушайте рубрику «Под капотом» и программу «Мой автомобиль» в подкастах на нашем сайте и в мобильном приложении «Радио Комсомольская правда», а в эфире с понедельника по четверг в 7 утра. И помните, мы не истина в последней инстанции, но направление указываем верное. Спонсор программы ООО «НПТК Супротек». Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек».